Ну, а те, что остались у живых, майские день 45-го года сохранили для внуков своих. В те времена, когда все военные годы. 1418 дней и ночей мы шли по победе тяжелыми. Военными дорогами, по... кровопролитными боями, теряя своих товарищей на полях сражения. Шла война жестокая. В, брок... в снаряда возле Севастополя, возле Сталинграда. Как бы у нас в наступлении шли неотвратимо, знает каждый ветеран, помнит Украину. Мы шли сквозь град свинца, сквозь города огня, сквозь смерть саму прошли, не зная рода. Весь мир не может до сих пор понять, как нас хватило на четыре года. Миру, ну, конечно, это трудно понять. Но мы-то хорошо знаем, почему нас хватило на четыре года. Да потому что на защиту своего Отечества стал весь советский народ от малого до велика, проявляя массовый героизм, великий патриотизм и отвагу как на фронте, так и в тылу. Повсеместно большое количество молодежи шли на фронт и партизанские отряды добровольцами. Как парни, так и девушки. Первые дни войны добровольцами на фронт ушли 40 тысяч молодых киевлян с одного 40 тысяч А к концу 41-го года по Союзу ушло 900 тысяч юношей и девушек.